Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So continue. We have to discuss this Bhajan Rasa compiled by Srila Bhaktivinoda Thakur. Мы продолжаем с вами изучать Баджана Рахасию, написанную Шрила Бхактивинода Тхакуром. Yesterday also I discussed the Bhajan Rasa Grantha. This is very sweet and scientific way Srila Bhaktivinoda Thakur described how an ordinary sadhak and also advanced devotee more and more to bhajan and sadhana and attain his perfection goal. Итак, Шрила Бхактивинода Тхакур Баджана Рахаси научным образом, также сладостно объясняет, как два вида садака могут развиваться духовно, совершая свой баджан. Это Джатарата садик и Аджатарата садик. Садак. То есть начинающий преданный и очень продвинутый преданный. So, श्रद्धा साधुसंग भजन क्रिया अनर्थमिति निष्ठा रुचि आसक्ति भाव and prema dasha. This is the sequence to attain our perfection goal. Итак, Шрада, Садхусанга, Баджанакрия, Ништа, Руча, Сакти, Бхава, Прем, таковы ступени достижения высшей цели. So, actually, all our bhajan and sadhana and bhakti is completely depend on sukriti, that is spiritual pious activities. Наша духовная практика полностью зависит от духовного благочестия, от сукрити. Then, three types of sukriti we discussed. Есть три вида сукрити. That is called Karmanmukhi Sukriti, then Gyananmukhi Sukriti and Bhakti Unmukhi Sukriti. Кармамуха сукрити, Гьянамуха сукрити и Бхактимуха сукрити. Karmanmukhi Sukriti means association with Karmi, then tendency will come how to attain and heavenly planet Sarvaloka. Кармамуха сукрити приводит к тому, что развивается склонность, желание достичь сварга-локи, райских планет. Then Gyananmukhi Sukriti with the association of Gyanis, then our tendency will come how to merge in Brahma. То есть это происходит благодаря общению с карми, а благодаря общению с гьяни, с мудрецами, обретается гьянамуха сукрити и склонность, желание достичь освобождения развивается. Our Bhaktinmukhi Sukriti means association with the pure devotee of Lord. Then our tendency will come how to direct path to divine couple Radha and Krishna, attain to Guru Vrindavan. И, наконец, бхактимуха сукрити, которая обретается в садхусанге, в общении с бхактами. И эта сукрити позволяет достичь служения божественной чите Рады Кришне на Галоке Вриндавана. So in Bhajan Rasa Bhaktivinoda Thakur explained this way and step by step he explained. Bhakti mala sukriti hoile saddha udoye শ্রদ্ধা হইতে সাধু সঙ্গ অনাশয় হয়, সাধু সঙ্গ ফলে হয় ভজনের শিক্ষা, ভজন শিক্ষার সঙ্গে নাম মন্ত্র দীক্ষা। ভজিতে ভজিতে হয় অনর্থের ক্ষয়, অনর্থ খর্বিত হইলে নিষ্ঠা উপজয়। নিষ্ঠা নামে যত হয় অনর্থ বিনাশ, নামে তত রুচিক্রমে হইবে প্রকাশ। রুচিযুক্ত নামেতে অনর্থ যত যায়, ততই আসক্তি নামে ভজন ভক্তজন পায়। নামাসক্তি ক্রমে সর্বানর্থ দূর হয়, তবে ভাবোদয় হয় এই তো নিশ্চয়। ইতিমধ্যে অসৎসঙ্গে প্রতিষ্ঠা জন্মিয়া, কুটিনাটি দ্বারে দেয় নিম্নে ফেলাইয়া।
অতি সাবধানে ভাই অসৎসঙ্গ ত্যাজ নিরন্তর পরমানন্দে হরিনাম ভজ। And Bhaktivinoda Thakur explained in this way. A first that is called Bhakti Unmukhi Sukriti. Так Бхактивinoda Тхакур объясняет, что вначале должно появиться Бхакти Унмукха Сукрити. Bhakti Unmukhi which are related with Krishna and Krishna Bhakta. То есть это то благочестие, которое связано с Кришной, Бхакти Like Tulasi, и Ganga, преданными Кришне. Giriraj, Govardhan. And in this way, anyhow, you contract with those who are devotee of Lord Krishna. То есть благодаря взаимодействию с теми, кто преданный Кришне, с такими как Гирирадж Махарадж, например, Ganga, Jamuna, Ганга, Ямуна, в служении им всем даруют Бхакти Унмукха Сукрити. anyhow you related, then automatically your Sukriti, Bhakti Unmukhi Sukriti. Если быть так или иначе связанным, соприкасаться с ними, проявится Бхакти Унмукха Сукрити. Even if you unknowingly go to Vrindavan Dham, Navadidham Parikrama, also you will get the Bhakti Unmukhi Sukriti. Если вы осознанно совершаете Навадвип-дам, даже славы Навадвипы, Вриндавана, Just to touch the dust of Vrindavan, просто коснувшись пыли Вриндавана, also Bhakti Unmukhi Sukriti will manifest in you. в сердце проявится Бхакти Унмукха Сукрити. This Sukriti again also two types. One is called Gyata Sukriti, another is called Agyata Sukriti. Этот вид духовного благочестия делится на два вида. Осознанно Гьята Сукрити и неосознанно Агьята Сукрити. Gyata means knowingly. You know the glories of Tulasi Dham, do Parikrama, Arati, Tulasi. Also, you will get Sukriti. That Sukriti is called Gyata Sukriti. Это Гьята означает осознанное, то благочестие, те поступки духовные, которые исходят от осознания славы, например, в Тулусе, и человек с молитвой ходит вокруг Тулуса, он знает, что он хочет в духовном смысле. Это называется Гьята Сукрити. Agyata, unknowingly. Then you also anyhow related with Tulasi, Ganga, or even Mahaprasad you will eat. Also create the Sukriti. А агьята, то есть неосознанное служение, или так или иначе контакт с духовным объектом, с таким как Туласи, Ямуна, Дхама, приводит к образованию этого вида благочестия. Агьята Сукрити. Jiva Goswami Bhakti Sandarbha explained these things also. Также Шрила Джива Госвами объясняет это в Бхакти Сандарбхе. Once Brahman he worshipped his Thakurji with ghee lamps and left the ghee lamps inside the temple. In the meantime, one mouse came and mouse caught the ghee lamp, ghee wicks. Then his most everything burned and he left his body. Then next life, the soul of mouse entered in the body of princess. Итак, в Бхакти Сандарбхе Шрила Джива Госвами приводит такой пример. Однажды браман совершал поклонение в храме, он оставил зажженную лампаду, горящую лампаду на полу в храме. И мышка прибежала, привлеклась ги, маслом, которое питает это огонь в лампаде. И она хотела попробовать его. И когда она сунула свою мордочку, у нее усы от огня вспыхнули, и она умерла. И в сущей жизни родилась принцессой. That means that Atma coming in the mouse body to princess body. То есть, понимаете, да? Душа из тела мышки перешла в тело принцессы. And that princess, when she was very small baby, spontaneous her nature to worship Thakurji with ghee lamps. И та принцесса очень спонтанно с детства стала поклоняться божествам, предлагать лампаду. And when her Sukriti matured and accumulated, then she got association sadhu, or with association sadhu she attained to Guru Vrindavan. Когда сукриты накапливаются в достаточной мере, то естественным образом у преданного проявляется, то есть он входит в контакт с преданными, с вайшнавами саду. Эта принцесса обрела общение с саду и потом отправилась на Галоку. Да, вот эта принцесса, которая стала, то есть эта мышка, которая стала принцессой, принцесса обрела садхангу, то есть общение с саду, и отправилась на Галоку Вриндаван. There are many evidence in our Shastra. Ramanujarya, once he took Mahaprasad. Ramanujarya. Рамануджачарья. Однажды Рамануджачарья попробовал Махапрасад. Then his left Mahaprasad, his devotee, throw on the one place under the tree. И он оставил остатки своей трапезы просаду под деревом.
In the meantime, one snake came and snake ate that the Mahaprasad, then attained to Vaikuntha Dham. И как одна змея попробовала остатки этого просада и отправилась на Вайкунху. So there are many histories. And very powerful. So saying Mahaprasad, Nam, and anyhow, and if you contrast with this type of Sukriti, you attain highest perfection. То есть Сукрити, вот контакт с Махапрасад могуществом, Святой могуществом, контакт с ним приводит к необычайным результатам. And even Harikatha, Gokarna Dhundikari Katha, we also explain. Например, Харикатха, известная история о Гокарне и Дундукаре. And Dhundukari, she was very sinner and he became ghost. Дундукари был грешником, и из-за того, что он всю жизнь грешил, он стал духом. His brother Gokarna, he performed many kinds of Saddha Santi, but not delivered from that ghost. А его благочестивый брат Гокарна, пытаясь освободить своего грешного брата из тела духа, совершал в него очень много поминальных церемоний Шрадха, но не смог ему в этом помочь. Then Gokarna gave Bhagavad Saptaha, 7 days Bhagavad Katha. Then Dhundukari delivered from this ghost body attained to Vaikuntha. Но когда этот же Гокарна рассказывал в течение 7 дней Бхагаватам, это называется Бхагавата Саптага, его грешный брат Дундукари освободился и отправился на Вайкунху. You understand how it's powerful this is. And Transcendental say anyhow you contract with this thing. You Понимаете, have to насколько это take все могущественно? В любом надо так иначе как-то прийти в контакт с этим. Even you properly observe Ekadasi, Или, например, вы соблюдаете правильно Экадаши. and that the fruit of Ekadasi you give to some persons who became ghost, also you delivered from this ghost body. И если вы отдадите результат своего сукрити какому-то духу, он освободится. So there are many evidence. Not only one. So many evidence. Because anything you related with bhakti, you will deliver from this material world, attain to Guru Vaikuntha or Guru Vrindavan. И этому много доказательств, как души благодаря сукрити отправляются на Галоку Вриндавану. But you have offense, Vaishnava aparad, that not quickly you get the result. Но есть одно большое препятствие на этом пути, это Вайшнава аппарат, оскорбление Вайшнава. If you have no Vaishnava aparad, committed offense Lord Vaishnava, and very easy and very quickly you will get the fruits. Если бы не это препятствие, то очень легко обретаются результаты, очень быстро достигаются целей. Vaishnava aparad means as like jom, jom on the over the iron, Джон? jom on dust, dust on the iron. Да, Jom. Ржавчина. То есть, да, это вот, Вайшнава аппарат, она подобная ржавчине, которая съедает все. Magnet can attract the iron. Magnet. Магнит притягивает железо. But that iron covered with the dust, Но, the magnet cannot. но когда железо покрывается ржавчиной, такое железо испорченное, оно не притягивается к магниту. You understand? In the same way, Vaishnava aparad, those who are offenders, Vaishnava, not so easy to deliver from this material world. Поэтому те, кто совершают оскорбление Вайшнава аппарату, и очень непросто им освободиться из этого мира. Vaishnava aparadhi jane Krishna kripa karena tai. Those who committed offenses related to the Vaishnava, Krishna will not give mercy to them. Тем, кто совершал оскорбление лотосных стоп Вайшнава, Кришна не даст им свою милость. But again and again chanting holy name, servicing Guru, Vaishnava, taking Mahaprasad and hankering, crying to Krishna, then your Vaishnava aparad removed from your heart, then attain your perfection. Но благодаря регулярному, постоянному повторению святого имени, служению Гуру Вайшнава, постепенно последствия оскорбления Вайшнава будут удалены и преданно достигнет своей цели. So those who are the Vaishnava aparadhi, even they touch or contact with any what is called
Bhagavad Bhakta or which are related with Krishna, you get the fruits very quick. То есть, sorry. Если преданный соприкоснется с преданными или с тем, что связано с Кришной, ему очень легко будет достичь плода. То есть, если преданный соприкасается с Кришной или Бхактой Кришной, он легко может достичь результата своего. So now coming this Bhaktivinoda Thakur, Bhakti Mula Sukriti Hoite Saddha Uda. When our Bhakti Mula Sukriti will be matured and accumulated, then our faith will come, Shraddha. Благодаря созреванию сукрити, то есть оно накапливается до нужного количества, тогда проявляется вера, шрада. Two kinds of Shraddha. One is Lokik Shraddha, worldly faith, another is called Paramarthik Shraddha, spiritual faith. Есть два типа веры, шрадхи. Одна называется локик шрадха, это мирская вера, а другая называется парамартик, трансцендент, настоящая вера. Paramarthik Shraddha is spiritual faith. Парамартик означает духовное. The spiritual faith depends on the faith with the instruction, Guru Vakka, instruction of Guru and instruction of Shastra. Shastra Vakka, Guru Vakka. Такую веру питают наставления шастр и гуру. And this Paramarthik Shraddha again divided into, В свою очередь, эта парамартик шрада также делится на два вида. that is called Vaidhi Shraddha, another is called Raganuga Shraddha. Одна называется Вайди Шрада, другая называется Рагануга Шрада. Understand? As like when leaves and unfold, then you can see and the outer side very rubbed. Знаете, у листочка есть две стороны. Одна нежная, а другая грубее. And when that the leaves completely and folded, then you can see upper side very smooth and lower side very rubbed. Если листочек упадет, вы можете его рассмотреть внимательно. Одна сторона гладкая, нежная, а другая грубая. Когда листик не распустился, то у него вот это грубое. Когда он распускается, тогда показывается гладкая сторона. Understand or not? То есть, я еще раз повторю, когда листик не распустился, да, то видна только грубая часть, а нежная, внутренняя, гладкая, она не видна. Но когда он полностью распускается, тогда становится видно, You очевидно. can bring one leaves, then you can see. Листик оторвите просто. What is that? Да ничего, вот там любой. А, он на Гарланд. Garland. Okay. This is small, no problem. Маленький, но... Look this place, this side, upper side very smooth. Итак, And верхняя часть гладкая, мягкая. So this is called Raganuga Shraddha. Это называется Рагануга Шрадха. Very soft. Очень нежная. Understand this? Outer side, look, very rubbed. А внешняя сторона грубая, Rubbed or not? шершавая, да. Rubbed. This side, rubbed. Это This Вайди is Шрадха. called Vaidhi Shraddha. This is called Raganuga Shraddha. Это Рагануга Шрадха. But how this is it? First before was unfold, this is. А до этого листочек был вот так вот закрыт. Then fold, then unfold. This comes automatically going down and this is going up. Understand? Шершавая сторона потом, когда она распускается вниз, уходит, а гладенькая показывается. So just I also explained two kinds of Shraddha. One is called Vaidhi Shraddha or another is called Raganuga Shraddha. Итак, два типа веры. Трансцендентной веры, настоящей духовной веры. Одна называется Вайди Шрада, другая называется Рагануга Шрада. With the association of Vaidhi Sadhak, Vaidhi Bhakti will come. With the association of Raganuga, then Raganuga Bhakti will come. Общение с Вайди Садом проявится Вайди Шрада, общение с Рагануга Саду проявится Рагануга Шрада. Vaidhi Bhakti leads to Vaikuntha Dham. Вайди Бхакти ведет к Вайкунхе. In Vaikuntha there are 4 kinds of mukti liberation in there. Там дживы обретают 4 вида освобождения на Вайкунхе. Understand? Salukya Sasti Samikpa and Sarupya Mukti will get there. Вот эти 4 вида. 4. Чатур. Chaturvidha. 4 types of mukti in Vaikuntha. Salukya, you can stay in same place of Lord, that is called Salukya. Одно из них называется Салокья, то есть жить на той же планете, что и Верховный Господь. Sasti, you get the same opulence of Lord in Vaikuntha, that is called Sasti. Саршти, мокша, это тот вид освобождения, когда обретается то же богатство, которое есть у Господа. Samippa, you can stay very close to Lord in Vaikuntha.
Самипья – это такой вид освобождения, когда джива обретает возможность быть очень близко к Господу. At Sarupa, you get the same form of Lord. Shankha Chakra Gada Padmadhari. You have also get 4 hands, chakra, that very beautiful form. И сарупия мокша – это такое вид освобождения, когда джива обретает такой же образ, как у Верховного Господа. 4 руки, 4 особых стимула в этих руках. Understand? Only you cannot get 2 things from Lord Vishnu. That is called Komadi Gada and Kaustubh Muni. Also? No, it's difference. То есть все-таки можно отличить такое освобождение душу от Верховного Господа тем, что у Верховного Господа есть Каустуба Мани. You will get the same form of Lord. Very nice, Shankha Chakra Gada Padmadhari. То есть душа обретает очень похожий образ, похожий на Нараяну. You will get also 4 hands. У вас будет 4 руки. Understand? Now we have 2 hands. Сейчас у вас 2, да? You cannot do anything. И поэтому ничего не можете сделать. Не успеваете. Но у вас будет 4, вы все будете Это успевать. по кукингу, да? 2 hands cooking and 2 hands, what you do? Киртан. Cooking and eating. Okay, that's joke. And in 4 weapons you will get there also. И также 4 оружия, вида оружия. Shankha, Chakra, Gada, Padma. Вот эти вот. But that Shankha, Chakra, Gada, but not same Vishnu. Not same Vishnu, Shankha, Chakra, Gada. То есть, ну эти вот раковина, чакра, булава и падма не точно такие же, как у Верховного Господа. You cannot get Они Lord похожи. Vishnu, Sudarshan Chakra you will not get. Вы не можете получить Сударшан чакру Вишну. Understand? Another Chakra will get. Это будет другая чакра. Shankha. You can also get the conch. У вас будет также раковина, But Lord Vishnu's conch is name, what is called? панчаджани. Panchajanna Shankha. Но раковина Верховного Господа называется панчаджани. But you will not get the Panchajanna Shankha. Вы ее не получите. But you get maybe Но какой-то Jagannath Puri on Shankha. Ну какую-то раковину вы получите. Jagannath Puri, Игрушечную. Lord will give one big also conch and you can. Если поедете в Джаганатхапури, там найдете какую-нибудь раковину. будете Да, говорит, в Джаганатхапуре может отправиться, там много раковин продается. Kaustubh Mani. And Lord Vishnu has very nice, beautiful, and what is called? Money. The things, that is Kaustubh Mani. But you have not this thing. У Верховного Господа есть особое ожерелье, драгоценный камень Каустуба. Maybe another kinds of necklace you can get. Может быть, вы получите другое ожерелье. So that is called Sarupa Mukti. Это называется Сарупия Мукти. But Sajujya, oneness with Brahma, Lord will not give also to you. Not give. Но Верховный Господь вам не даст 5-й вид освобождения, даст Саюджа Мукти, это растворение, слияние с ним. Because he has said, hey, listen. Krishna kahe ama bhaje magai visay sukh ami biggoi murkhe visay keno divo sachanam mritya diya tare visay bhula ivo. You see, one person bhajan is sadhan to me. How possible to give these things? Тот, кто совершает баджан, как он может получить это? Как я могу ему дать? Кто? Господь думает? Господь думает, это там, по отношению к тому, кто совершает баджан, как я могу ему дать это? Diyamanam na grinnante mat sevanam jara. Even I will give Sajuja Mukti, those who are my devotees, they will not accept. Даже если я предложу своему преданному Саюджа Мукти, то есть раствориться во мне, они откажутся. So who will take the oneness with the Lord? Кто Those же who are demon. Кто примет такое? Кто захочет соединиться с ним, стать единым? Только демоны. And Bhaktivedanta Kesava Goswami Maharaj, he explained who are going to the place of oneness with Brahma. Он объясняет, кто отправляется в место единения с Брамой, то есть в место слияния с Брамой. Demon. Демоны. Because those who killed by Lord Vishnu, they enter in Sajuja Mukti place. Те, кого уничтожает Господь Вишну, они обретают Саюджа Мукти. Understand? Harina Hata. Those demon killed by Lord Vishnu. Lord Vishnu put
in that the place that is Sajuja Mukti. Chalo. Те, кого убил Господь Вишну, вот они и получают Саюджа Мукти. So those who are intelligent person, sober person, how possible accept the place of demon? Поэтому разумные люди, как они могут согласиться на то, что получают демоны? Because demonic place is there. Это демоническое Because demon not место. staying. Там живут демоны. Understand? How they are staying? As like coma. Знаете, как они там пребывают? В состоянии комы. They are complete senses. Бесчувственные, ничего не осознают. Sajuja Mukti means they are thinking, I will become Brahma. Actually, they will never become Brahma. Они думают, что они станут Брахман, но это невозможно. Srila Ramanuja explained this way, just you drop the stone in the water, under the water, the stone and stay under the water. Если поместить камень в воду, он просто погрузится и будет находиться под водой. Stone will never transfer in water. И он никогда не превратится в воду. So in the same way, those jivas, demon killed by Lord Vishnu, enter in the Brahma. They will stay in there as like stone. И вот демоны, которые были убиты Вишну, они погружаются в Браман, как камень в воду, но они не становятся водой. As like unconsciousness. Они остаются там как камень, то есть бессознательные, бесчувственные. Actually, this is called their punishment. То есть это наказание. Understand? So one is with those who merge in Brahma means is what? The demon, actually they got this punishment from Lord Vishnu. То есть демоны, которые обрели слияние с Браманом, по сути, не наказаны. Because they disturb to others. Потому что они столько беспокоили So Lord других. give punishment to them. Поэтому Господь их наказал. Put in that the place. Поместил их в это And положение. complete you are senseless. And staying in there. Они попали на штрафную скамью, то есть бесчувственные. Actually that is called the Brahma Здесь. Sajuja. Итак, это называется Брахма Саюджа. And another is Ishar Sajuja also. One is with the, what is called? One is with Paramatma. Ishar Ишвара Саюджа. Еще Or один Paramatma вид Sajuja. Same. это слияние с Параматмой. Those yogis want to merge in Paramatma. Also Lord put in that place. Некоторые йоги также стремятся к такому, они стремятся к вот такому виду слияния с Господом, как Параматма Саюджа, и Господь дает им это. Ishar Sajuja, Paramatma Sajuja, this is very, very dangerous. More than Brahma Sajuja. Параматма Саюджа more dangerous. Yeah, Paramatma И Sajuja. вот это слияние с Параматмой более опасно, оно намного опаснее, чем Брахма Саюджа, слияние с Браманом. Understand? Maybe those who are merged in Brahma Sajuja, maybe one day they will come out, their chance. But those who merge in Ishar Sajuja or Paramatma Sajuja, they never come out. They are staying, eternally staying there. Те, кто вошли в состояние Брахма Саюджа, то есть погрузились в Браман, у них есть шанс, что они выйдут из этого состояния однажды. Но те, кто погрузились в Параматму Саюджа, у них нет никаких шансов, это навсегда. So now coming in this way, in Vaikuntha, 4 types of mukti, we also discuss. Так мы обсудили с вами 4 вида освобождения, которые обретает душа на Вайкунхе. 4 types of 4. mukti, Chaturvida mukti. 4. What is Chaturvida? Какие 4 вида? You understand or not? Салокья, Salokya, Самипья, Sati, Саршис, Sarupya and Sarupya. Сарупья. Again, these 4 types of mukti also divided into. И вот эти 4 вида освобождения также делятся на 2 вида, на 2 категории. What is called? What is bhaktas accepting and bhaktas not accepting? For self-interest and for service. I remember just this. 2 kind for service and 2 for self-interest. What is called? What is just a, when I talking to you, then forget. Okay, later we tell. 2 kinds of also mukti in there. Шрила Гурудев, это, то есть это вот Салокья, Сарупья, Сарши, и там каждая из них Параматма Саюджа и другая Саюджа. Вот, знаете, да,
Я не понял. То есть вот 4 вот этих вида, Ладно, да? ладно, ладно, Гурдев сказал, потом вспомните. Okay. So now coming in this way. So actually we also discussed where Sukriti will be matured and accumulated, then we will get association of sadhu, Sukriti, with according to Sukriti, we will get association of sadhu sangha and Shraddha sadhu sangha. Благодаря садхусанге можно обрести сукрити, точнее не можно, а обретается сукрити. Когда эти сукрити накапливаются, вновь обретается садхусанга. Then with the association of sadhu, then we learn how to practice devotional service to Lord. That's called bhajan siksha. А благодаря общению с саду преданные учатся, как служить Господу. Баджана шикши получает. Sadhu sangha phale hoy bhajaner siksha. Bhajan sikshar sange nam mantra diksha. Bhajan siksha means how to practice chanting holy names, how to serve to Krishna. Баджана шикша означает, как практиковать повторение святой имени, как служить Верховному Господу. Then your desire will come, how to chant holy names, how to chant nam mantra diksha. То есть это тогда, когда приходят такие желания, как желание повторять святое имя, желание служить Кришне. Two kinds of diksha also. Есть также два вида дикши, One is то есть called посвящение. Два вида nam посвящения. diksha and it's called mantra diksha. Одно называется нама дикша, другое называется мантра дикша. The first giving nam diksha, chant holy names. That's called Сначала nam Гуру дает diksha. нама дикшу, то есть он дарует святое имя своему ученику. Because nam diksha to making the platform your heart and more sukriti and how to remove the anarthas. Он дает это наму, то есть святое имя, чтобы подготовить сердце к дальнейшим шагам. Then Чтобы second, ушли анархи, начали then уходить. second diksha, that is called mantra diksha. А второе посвящение называется мантра дикша. Mantra diksha means that's how to make relationship with the Lord. Мантра дикша – это посвящение, которое дарует отношения с Господом, то есть развивает отношения с Господом. Diksha means is a Dibba Gyanam Dato Daddat Kurjat Papa Samskam. Diksha, this level Sanskrit was Di and Sha. Di means Dibba Gyan, transcendental knowledge will come. Слово дикша, санскритское слово дикша состоит из двух слогов. Ди означает дивья гьяна, а кша означает сарпапаксия санкшаям, то есть Acha means destroy all your sinful activity from your heart. То есть ди означает, что обретает божественное знание своих отношений с Кришной, а кша означает все, что препятствует служению Кришне, все уходит в сердце, грехи, анархи и прочее. So regarding chanting Nam Gayatri mantra, then your knowledge of relationship manifest in your heart. Поэтому результатом повторения Гайатри мантры будет развитие своих отношений с Кришной. That is called Samandhagya, knowledge of relationship. И такое знание называется самбанда гьяна, то есть знание об отношениях. But this Samandhagya step by step going, and more develop and mature. И это знание, оно развивается постепенно, шаг за шагом. As like seed, and you put the water, then sprout it. Это потом того, как посадить семя, залить его немножко водичкой, и оно постепенно начинает прорастать, появляется маленький росточек. You understand? Mukta? You put the water, then sprout coming. After that sprouted the root, then touch the earth. И этот первый росточек, вот то, что проклевывается из семени, это корешок. Он сначала достигнет земли. First root coming. Сначала корень тоже появится. Then root touch the earth, then coming the plants. Когда корень касается земли, тогда появляется вторая часть, второй росточек, который есть само растение. You notice or not? Замечали когда-нибудь? Замечали? Вы видели это? Mugdal. Мунгдал как прорастает. Маш, Put in the water. поместите его в воду. Understand? Which mugdal? Green mugdal. Знаете, зеленый Маш у нас. Маша мы называем. You are there. Are there? Green. Принесите. Should be. Actual first coming, that the sprout. After that sprout, actual that is called the root. То есть первый вот росточек, который там появляется, на самом деле, это корень. And that root touch in the earth. И он должен коснуться земли. This is that. Look, this is a sprout coming. Ну, вот здесь видно, здесь есть вот. Маленькая, конечно, еще, но уже видно, вот здесь есть. Actually, this is the root. Это корень. The root bigger, then touch the earth. Когда он коснется земли, And then this will come, and тогда вот отсюда вырастет другой росточек. this plant will come then. Тогда само растение из него появится. This is true.
No plan. No plan, we are going to decide. Okay. So Diksha, actually, this is why is it saying this way? For Samandagya. Making the platform. То есть сначала должно появиться самбандха гьян. And then plan coming. This Samandagya is coming. Samandagya, knowledge of relationship with Guru and Krishna. Это знание об отношениях с гуру и Кришной. So for this regard, need is what? Nam Diksha and Mantra Diksha. Итак, вот таковы два вида посвящения: нама дикша и мантра дикша. И оба они необходимы. Again, also discuss И да, это не просто два разных вида, они оба необходимы. 3 types of also Diksha. И также можно еще обсудить 3 вида дикши. What is that? Ануштани, Ah, no. Now 3 types of birth. Да? Birth. Да. Рождение. Рождение, да. 3 вида рождения. What are the 3 types of birth? Какие? Sokra Janma, Savitri Janma, then and Mantra Diksha Janma. Первый как называется? First, that is called Sokra Janma. This body is coming from the semens of our parents. Шукра. Джанма. Сокра. То есть первое это рождение из семени. От родителей. От родителей, короче говоря, да. Then receive Gayatri Mantra Савитри. from Guru. That is called Savitri Janma. Второй вид рождения называется Промагай. Савитри Джанма, то есть рождение, которое душа получает от духовной шли, получив Гайатри, получив мантру. And third, that is called Diksha Janma. Diksha means relationship with Guru and Krishna. И, наконец, третий вид рождения называется Дикша Джанма, то есть рождение в Дикше, когда развивается отношения с гуру, с вайшнавами. So Diksha Janma, make relationship with Guru and Krishna. И вот эта Дикша Джанма дает отношения с гуру и с Кришной. Again also discuss Diksha, 2 kinds of Diksha. One is called Anushthanik Diksha and Formulative Diksha. Another is called Paramarthiki Diksha. И в связи с этим есть также 2 вида дикши посвящения. Одно называется анустаник дикши или формальное посвящение, второе называется парамартик дикша или подлинное посвящение. And Paramarthiki Diksha also again 2 types. А парамартик дикша, то есть настоящее посвящение, также бывает 2 видов. One is called what is called Guru Parampara Prapta. Or another Vaidhi rules and regulation of the Shastra. What is called? Everything I will get what is there. Nothing remembering, nothing writing, nothing. My remember is very On the bad. way of Vidhi Bhakti, Как on the way. парампаре. No, one is coming from Guru Parampara Prapta. That is all. Paramarthik Diksha, both are Paramarthik Diksha. Then, what is called? The rules and regulations, Narad Pancharatriya, Narad Pancharatrik Diksha. То есть, одна называется Нарда They Панчарата are not дикша. writing anything, nothing. Why? Nothing. You have to remind. Nothing writing, nothing, just listen this year. Если вы ничего не записываете, у вас в одно ухо войдет, в другое выйдет. А если запишете, перескажете другим, тогда что отложится. You understand? Понимаете? One is called, what Diksha? Народ Панчаратри. Pancharatriki Diksha. Итак, одно называется Нарда Панчаратаки дикша. And Просто according to Панчаратака rules and дикша. regulation or Narad Pancharatra. Это та дикша, которая дает знание о правилах поклонения. And say Guru, that is called the Guru Parampara Prapta Vedavani. Гуру Парампара Ведавани. And another is called Diksha. That Diksha is called, what do you call? What did they say? And It must be in Bhagavad Parampara. Bhagavad Parampara Diksha. А второй вид дикша называется Бхагават Парампара дикша. Bhagavad Parampara Diksha means you listen Hari Katha. Этот вид посвящения происходит благодаря слушанию Харикатхи. You can take Diksha mantra from any bona fide Guru, no problem. Вы можете принять мантры дикши, то есть посвящение в мантры от любого подлинного вайшнава. But you have to associate high class, exalted, Rasik, Brajarasik Vaishnava. Но чтобы получить второй вид посвящения, который реально очень необходим, нужно общаться с Враджарасиком вайшнавом, очень возвышенным вайшнавом. One very nice sweet greed coming in your heart.
Тогда благодаря служению и слушанию его Eh? жажда проявится в сердце. How to attain? Then, highest place of Guru Vrindavan to become Medicine Srimati Radhika. Тогда проявится жажда, как достичь служения Шримати Радхики на Галоке Вриндавана. Eh? That types of Diksha is called Bhagavatiya Diksha. И вот этот вид посвящения называется Бхагавати Дикша. And association with high class exalted Rasik Vaishnava. Оно приходит благодаря общению с возвышенным Расика Вайшнавом. As like Baladev Vidyabhushan Prabhu, Например, вот с таким вот, как Баладевиди Бушан Прабhu. Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswami, he took Diksha from Yadunandan Acharya. Например, Рагунат Дас Госвами от кого получил дикшу, то есть посвящение? От Ядананда Ачарьи. But with the instruction of Yadunandan Acharya, Raghunath Das Goswami, he associated Raghunath Das, what is called now? Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Sarup Damodar Raya Ramananda. Но он также общался с Рупой Госвами, Санатана Госвами, Сварупа Дамодар, Рая Рамананда. Then as in highest. И поэтому он достиг высочайшего. It's the process. That is called the Bhagavatiya Diksha. Это называется Бхагаватия Дикша. Raghunath, what is his name? Baladev Vidyabhushan Prabhu. He took Diksha from another guru. But he always took Diksha from Vishwanath Chakravarti Pad. Или, например, Баладевиди Бушна, он получил посвящение в мантры от одного гуру, но суть духовной науки, посвящение в служение, он получил от Шрила Вишванатха Чакраварти Такура. Baladev Vidyabhushan Prabhu, he is not Mantra Diksha guru of Vishwanath Chakravarti Pad. То есть Вишванатха Чакраварти Такур не является его гуру, который дал ему мантры. You understand? But actually he is the disciple of, Baladev Vidyabhushan is the disciple of Vishwanath Chakravarti Pad. Но его все считают учеником, по-настоящему его считают учеником Вишванатха Чакраварти Такура. Understand? So in this way we see that we have two kinds of our parampara. One is the Sisya parampara and it is called Bhagavatiya parampara. Итак, есть два вида парампара, Шишья парампара и Бхагавата парампара. Understand? In the line of Lord Chaitanya Mahaprabhu, mostly also Bhagavat parampara. В линии Махапрабху, Шри Чайтанья Махапрабху, главную роль играет Бхагавата парампара. They took Diksha from any guru, bona fide guru, but they took Diksha from Brajarasik Sadhu. Последователи Махапрабху получали мантры от многих вайшнавов, но что касается Шикши, они получали ее от Бхагавата парампары. So only remember these things. Всегда помните об этом. One is called Bhagavata Diksha, or another is called Pancharatri Diksha, according to Narad Pancharatri То Diksha. есть, таким образом, помните, что есть два вида посвящения. Одна называется Бхагавата Дикша, другая называется Панчаратрика Дикша. Sometimes Mantra Diksha gurus, and in the line maybe not some bona fide guru is not coming. Bona fide will not high class or Rasik Vaishnava is not coming. Но иногда бывает так, что преданный получает такую мантра-дикшу от преданного, который не очень возвышен. But already you took Diksha from one bona fide guru, but he is not Brajarasik Sadhu. Он может быть не в Раджарасик Саду. So what will do? Что тогда делать? Истинный гуру, но он не You have to take Diksha from one bona fide Brajarasik guru. Он вайшнав, Дикша, настоящий но вайшнав, но не в Раджарасика вайшнав, не выше, не выше категории, не там вайшнав. Because Diksha guru is always one. Siksha guru means. Но при этом ему необходимо получать наставление, слушать Харигатху от возвышенного вайшнава, Раджарасика вайшнава, Уттама вайшнава. Дикша гуру один, а Шикша гуру может быть много. And so no need to change the guru. Just you take Siksha from bona fide Brajarasik guru. То есть нет необходимости менять мантра Дикша гуру, но можно обратиться к Шикша гуру. As like Raghunath Das Goswami took Diksha from Yadunandan Acharya. Вот как, например, в жизни Рагунат Госвами получил мантру от Ядунанда Ачарьи. But Raghunath Das Goswami did not reinitiate it to anyone. Он не проходил через инициацию. Not reinitiated. Он не был But he took инициирован. Siksha from Sarup Damodar Raya Ramananda. Все, что он сделал, это получал наставление Сварупа Дамодара, Рая Рамананда. And also
Rupa Goswami, Sanatana Goswami. а также это Рупа Госвами, Санатана Госвами. So for the Raghunath Das Goswami, he is called perfect Rupanuga Vaishnava. И в отношении его наш Ачарья говорит, что он совершенный Рупануга Ачарья, то есть последователь Рупа Госвами. Raghunath Das Goswami did not receive mantra diksha from Rupa Goswami. Он не получал мантру от Рупа Госвами. Not listening. Смешное. You understand? So that means is what? You give intense to Brajarasik Sadhu Guru and listen Hari Katha. То есть в нашей школе уклон делается на то, чтобы слушать Враджа Расика Вайшнава. But you have to give the respect of your Diksha Guru. И при этом выражать почтение своему Дикша Гуру, от которого получили мантры. Then again I explain. Raghunath Das will receive Diksha from Jodhanan Acharya. But he always paid his obeisances to his Diksha Guru, Jodhanandan Acharya. Так вот, Рагунатас Госвами, хотя получал вдохновение от Рупы Госвами, Санатаны Госвами, от своих Шикши Гуру, он выражал почтение своему духовному учителю, от которого получил мантры, то есть Jodhananda Acharya выражал почтение. What is it? Nama Sestang Manupi Sachiputra Sarupam Rupam Tastat Prajam Gurupurin Mahasurin Goshtavatin Radha Punnagrivaromo Radhika Madhavangsam Prakta Jassa Pradita Kripa Siguru Tang Natosme. Actually, this is the pranam mantra of Jadunandan Acharya. Эта молитва, написанная Рагунатас Госвами, является пранам мантрой Ядунанда Ачарьи. Understand? So in this way, we follow the instruction of Raghunath Das Goswami. How did he give respect his Diksha Guru and Siksha Guru? Поэтому нам необходимо следовать по стопам Рагунатас Госвами, выражать почтение нашему Дикши Гуру, мантра Дикши Гуру и Шикши Гуру. That time Diksha Guru and Siksha Guru same. Diksha Guru ke janiyo tumi taharo roop, Siksha Guru ke janiyo tumi taharo swaroop. Antarjami Bhakta Srestha ei dui roop. Они не отличны друг от друга, эти два вида гуру. Diksha Guru and Siksha Guru that time same. And same level. Then you give respect to both. И если они на одном уровне, то и одинаковое почтение им стоит выражать. So now coming in this way, here also sadhu sange hoy bhajane sikshar sange nam mantra diksha. Bhajan Siksha Guru. Need also here. Сейчас мы подходим к кто такой Баджан Шикши Гуру. How to develop your bhajan and sadhana. Как развиваться в своем баджане, в своем садхане, в своей духовной практике. Then bhajite hoy anarthe hoy anartha karbita hoile nisthar upajay. In this way, perform bhajan and sadhana, all your anarthas will be removed from your heart. Благодаря совершению баджана, анарти, то есть все неблагоприятно будет уходить из сердца. Anartha, first, last, anger, investment, stupid nonsense, that skill will be removed from your heart. Сначала идут всякие глупости, такие как жадность, вожделение, гнев, иллюзия, безумие и все прочее. Duskritu anartha, sukriti anartha, bhakti anartha, aparad anartha. Уйдут 4 вида анарт по своему происхождению. Душкрити тотха анартха, сукрити тотха, то есть те анарты, которые рождены грехами, сукрити благочестием, от оскорблений и от неправильного следования бхакти. Later will be discussed. Позже More and more deeply analyze how many types of anarthas, unwanted things in our heart. Еще подойдем к этому анализу анарт. Sarubham, Hidadurbulla, and Asat Krishna and Aparad, these types of anarthas. Вот эти 4 вида анарт. Okay, Nishtha name, then your Nishtha will come, steadiness will come. После баджана крии приходит ништа, то есть устойчивость в преданном служении. Nishtha name japa hoy anartha vinas. So much, then when your Nishtha will nam Nishtha, this is very important. И среди всех видов стойкости в преданном служении нама ништа имеет очень важна. Nam Nishtha, you have every day have to chant this rounds. То есть необходимо каждый день повторять обетованное количество кругов святого имени на четках. Understand? Chotki. Nam Hari Nam. Every day you chant. Каждый день повторять. Never upavas, nam upavas. Нама упавас. Nam upavas, means never stop the chanting holy name. Никогда не останавливайте свое повторение святого имени. Повторяйте, например. But every day chant holy names, fixed down. То есть повторяйте каждый день определенное количество кругов на своих You четках. can chant less, no problem. Less number, no problem. But every day have to chant. Вы можете повторять меньше кругов,
Это не проблема, но не меньше, чем вы определили для себя. Sometimes devotee is chanting, 1 day, 2 days not chanting, sometimes chanting, something. No. То есть не надо так, что в один день они сколько там повторили, на следующий день 2 дня не повторяют, потом снова повторяют. So we are saying no nama upavas. Nama upavas, understand? Понимаете, что такое нама упавас? And you are not eating food, that's what we are saying, I have upavas. Упавас means как-то... Не прекращайте, когда не едите. Это Поститесь. пост, да. То есть не поститесь на святое имя. Вот. You understand? Понимаете? Some people are saying, okay, I am upavas. Upavas means is what? I am not eating. That is upavas. То есть преданный может сказать, сегодня у меня упавас, то есть я сегодня не ем. But nam no upavas. Но ни в коем случае никакого упаваса по отношению к Every имени day you святого have to Бога. chant. Каждый день нужно повторять святое имя. And Ждем нам. no nirjala upavas. Every day you have to chant holy names. Nam, Повторяйте святое имя каждый день. nam no upavas. Не, You understand, упаваса не допускайте пост, не заставляйте свою душу поститься на святое имя. So here also nishtha, nam nishtha. Nishtha name jata hoy anartha vinas. You have so much nishtha will come. Chanting holy name. Then your anarthas will be destroyed. И когда приходит ништа, устойчивость преданного служения, тогда анарх начинает уходить в сердце. Every day you have to chant. When you wake up early in the morning, before going to the toilet, chant holy name. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Как только проснулись, еще только пойти в туалет, уже начни повторять святое имя. নামে যত রুচি ক্রমে হইবে প্রকাশ রুচি যুক্ত নামেতে অনর্থ যত পায় যত যায় ততই আসক্তি নামে ভজন পায় ইয়া ভক্তিমনোহর ঠাকুর when anartha is removed then ruchi taste will come chanting holy name. А когда ушли анархи, тогда проявится вкус к святому имени. Sometimes you are not taste coming to chanting holy name. Иногда нет вкуса к повторению You святого are имени. thinking I am chanting, this is dry. Я повторяю, но такое на сухое это повторение. Никакого вкуса, никакого Or счастья. by force you are chanting. И вы силой заставили себя повторять. Isn't it? That's like once what is suffering from the what is called Желтуха как-то. Like yellow fever. yellow fever. That time he had no taste to eat anything. Знаете, как человек, когда болеет желтухой, у него нет вкуса к сладостям. Even you eat anything, you are there. Bitterness comes. Вот чтобы вы не пробовали, вы испытываете горький вкус. So that means those who are full of anarthas, they have no taste to chanting. То есть, по-другому говоря, те, чье сердце наполнено анархами, материальными желаниями, они не испытывают никакого вкуса. Им кажется, все это горьким If невкусным. you give by force a chant holy names, chanting Hare Krishna, Hare Krishna. Вот он силой себя наставляет. Hare Krishna. Why? Because so much anarthas, unwanted things or offenses, aparad. Почему? Потому что так много оскорблений, так много анарх в сердце. Understand? Sat Krishna Nama Chaitadi Sita Upi Avidya. ওরে মন রুচি নাই কেন তব কৃষ্ণ নাম তবে জানি পূর্বজন্মে রয়েছে কত পাপ কর্মে সে লাগেই বিধাতা তরি বাম why you not taste to chant holy name that means you are full of sinful activity papa karma. То есть, если человек повторяет святое имя и не испытывает вкуса, и не испытывает счастья от этого, означает, что его сердце наполнено грехами. So for this regard you have no desire to chanting holy name. Нет желания. Поэтому из-за грехов нет желания повторять святое имя. And also mind also going to how to enjoy more and more stupid nonsense rascal things enjoy senseless. А ум все время думает, как наслаждаться, как грешить. Taking what is called drugs, stupid nonsense. Он думает, как алкоголь употребить, наркотики, всякую глупостями заниматься. And associate with a bad person, asatsanga. Общаться с плохими людьми, асатсанга. Understand? Associate with the asatsanga. Asatsanga with bad person. Асатсанга означает общение с плохими людьми. Very difficult to sit in front of sadhu. Это очень трудно сделать перед саду, перед святой личностью. They want to sit with the alcoholics or drugs. Они не хотят, они точнее не могут сидеть перед садом, они хотят сидеть с алкоголиками. Want to speak mundane talk. Они хотят болтать о всякой мирской чепухе.
but saying here, no, Sat Krishna Nama Charita, Sat Krishna Nama, Sitapi Avidya, Tiptattaras. But you have to by force chant holy name. Но Шрила Рупа сами говорит, тем не менее, нужно заставить себя повторять Святое Имя. Just I give example, if you are suffering from the yellow fever, Потом там, как если человек болен желтухой, and if you eat the sugar candy, если он будет кушать леденцы, sugar candy is sweet or not? они сладкие, как вы But думаете? those who are Леденцы? suffering from the yellow fever, also sugar candy are bitter. Yeah? Но для тех, кто больны желтухой, для них леденцы горькие и невкусные. But Ayurvedic doctor will say, no, again and again you licking the sugar candy. Но юридический доктор говорит, не-не-не, давай, Eh? кушай конфетки, By force, check. давай, Eh? заставляй себя. Then slowly your yellow fever going down. И постепенно желтуха начнет уходить. Then slowly your taste sweetness will come. И тогда начнет проявляться сладкий вкус. In the same way, by force, in the beginning, by force chant holy name. Поэтому вначале нужно заставлять себя повторять Святое Eh? Имя. Chant holy names by force. Okay, if you have no taste, Даже chant если holy нет name. вкуса, заставляйте. Eh? Then one day, taste will come. Однажды придет вкус. Eh? This is the process. But oh, I have no taste. I don't want to like to chant holy name. No, chant holy name. Не, у меня нет вкуса, я не хочу повторять. Eh? Повторяй, Chant. повторяй. Eh? You are saying can't. А в ответ слышу, не могу. No, chant holy name by force. Eh? If you have no taste, no problem. Даже если нет вкуса, не проблема. And one day, taste will come. Однажды он придет. Eh? Understand? When the taste will come, then it will be very difficult to stop the chanting holy name. А вот когда вкус проявится, очень сложно будет остановиться при повторении Святого Имени. This is the process. Tunde tanuri vitunite tundavuri labde karnakoro bam. Then we ask, oh my Lord, give thousand О tongues. Господь, дай мне тысячи языков, чтобы наслаждаться вкусом Святого Имени. Oh my Lord, give me thousand ears, listen your Hari Katha. О Господь, дай мне тысячи ушей слушать нектар Харикатхи. Ajuta karnameva. Oh my Lord, you give me millions ears. I will listen your Hari Katha. Если translate. Huh? Understand? So here also Bhaktivinoda Thakur again explain, Nishtha name jata hoy anartha vinas, name jato ruchi krame hoibe prakash, ruchi yukta namete anartha jato jay, tatai asakti name bhajan bhaktajan pay. And so in this way, when you anarthas remove and chanting of the holy names, then your deep attachment will come to chanting holy names. Вот когда анархию идут, тогда появляется привязанность к повторению Святого Имени. Eh? Глубокая привязанность. If that stage, when you sleep, also automatically your tongue will be chanting. Даже когда вы будете засыпать, ваш язык будет сам собой повторять Святое Имя. Even you sleep, your fingers will be. Вы будете спать, а ваши пальцы будут перебирать четки, невидимые четки. In your hand, no chutki. У вас в руках не будет четок, но пальцы будут перебирать, как будто они есть. And lips also moving. А губы будут двигаться. This is called the asakti. Это называется асакти. If you have asakti something, and that dream coming in your heart. Если преданный достиг этой ступени асакти и снится ему сон. What is your asakti? Какие What is your asakti? Asakti is attachment. Что такое асакти? Асакти означает привязанность. If your asakti is dog, your dream will come. Dog is also. Если вы привязаны к собаке, какие сны будете видеть? Вы будете во сне видеть свою любимую собаку, будете гладить, гулять с ней, играть. If you dream sleeping and embracing your dog. Вы будете во сне обнимать свою собаку. Drunk physically not in there, but in your dream, you are embracing Физически your она dog. там не присутствует, но вы ее будете обнимать, целовать. If you have deep attachment with the dog. А это вот благодаря сильной привязанности к собаке. You have dog or not? Who has dog? У кого есть собака? No one has. Признавайтесь. Sometimes people they have dog. So much also they are attached with the dog. Знаете, иногда люди слишком много отдают любви, слишком сильная привязанность к собакам. Even when sleeping and embracing with his dog. Они даже засыпают, обнимая их. Their dog and dog coming out, then again will hey come and sleep on my. Собака пытается вырваться, они ее снова. А куда? Сюда.
I saw many people also these days. Я видел много людей так When поступают. sleeping, taking with the dog under his blanket. Они спят и собаку берут с собой под одеяло. And dog coming out from the blanket, then again you, hey, come. And А собака пытается из-под одеяла выбраться. Эй, куда? Иди сюда. hence, because asakti means this way, deep attachment. Итак, асакти означает глубокая привязанность. Prem means this is also. Ja priti abhivikaram visheshu anupai. Mundane people, they have spontaneous love and affection with the material things. У мирских людей, естественно, спонтанная привязанность к материальному. In the same way, devotees, the spontaneous love and affection with Harinam. Точно так же у преданных, естественно, спонтанно проявляется любовь к Харинаму. So here also. Ruchikta namate anartha jatapai, tatai asakti name bhakta jan pai, nam asakti kame sarva anartha dur hai. More and more chanting holy names and attachment to holy names. Then all your anarthas, unwanted things, remove from your heart. Чем больше преданных повторяет Святое Имя, тем сильнее сердце очищается от анарт. তবে ভাবোদয় হয় এই তো নিশ্চয়, then your mood bhav will manifest in the heart. И тогда настроение, бхава будет проявляться в сердце. But here also again saying, ইতিমধ্যে অসৎসঙ্গে প্রতিষ্ঠা জন্মিয়া কুটি নারী দ্বারে দেয় নিমগ্নে ফেলাইয়া. But here in the middle, bad association will come, অসৎসঙ্গে. In the middle. When asakti coming, and there are many also bad association coming. И вот, допустим, But have to reject the bad association. И в это время, если появляется плохое общение, то есть кто-то пытается, так сказать, достучаться до вашего сердца, нужно отвергнуть такое общение. If you associate with bad association, then you will fall down. Потому что плохое общение приведет к падению. So saying, অতি সাবধানে ভাই অসৎসঙ্গ ত্যাজ নিরন্তর পরমানন্দে হরিনাম ভজ. Bhaktivinoda Thakur saying, oh my brother, very carefully give up all the bad association, asasanga ত্যাগ. О мой брат, будь очень осторожен в отношении общения, всегда отвергай плохое общение. নিরন্তর পরমানন্দে হরিনাম ভজ. Always you chant holy name. И постоянно повторяй Святое Имя. असत्संग त्याग वैष्णव आचार. Vaishnava आचार. Good behavior Vaishnava means give up the bad association. असत्संग. Правильное общение Вайшнава, он в своем общении, он отвергает плохое общение, неблагоприятное общение для бхакти. Always try to associate with pure devotees of Lord Siddha Bhakta. Наоборот, нужно стремиться общаться с чистыми преданными, And discuss Harikatha слушать Харикатху, and remember pastimes of Krishna. помнить игры Кришны. And Parasparanam Kathanam Mithuruti Mithugopaddhati. And always meet with high class Guru Vaishnava and remember pastimes of Krishna. Встречаться с возвышенными гуру Вайшнавами и памятовать игры Кришны. And such as Rup Sanatan, they meet together. Помните, как встречались Рупа и Санатана Госвами? They discuss about Krishna Katha. Они садились и начинали рассказывать друг другу Кришна Катху. Understand? Then Srimati Radhika, she came, listen, Krishna Katha from their mouth. Они были очень увлечены, и сама Шримати Радика пришла послушать Харикатху. Ter Kadamba Katha, you know. Это то, что Теракадамбы мы обычно рассказываем. Bolo Vrindavan Vihari Lal Ki Jai. Bolo Govinda Bolo Hari Gopal Bolo Govinda Bolo Hari Gopal Bolo Radha Ramana Giridhari Giridhari Sanam Banahari Radha Ramana Giridhari Giridhari Sanam Banahari Radha Ramana Giridhari Giridhari Sanam Banahari Radha Ramana Giridhari Giridhari Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram